Я бы хотела жить с вами в маленьком городе, где вечные сумерки и вечные колокола. И маленькая деревенская гостиница, дом к звуку старинных часов, как капельки времени. Иногда по вечерам из какой-нибудь мансарды флита. И солнце летит в окне, и большие тюльпаны на окнах. И может быть, вы бы даже меня не любили. Посреди комнаты огромная изразцовая печка, на каждом изразце картинка. Роза, сердце, краб. А в единственном окне снег, снег, снег. Вы бы лежали, каким я вас люблю. Ленивый, равнодушный, спичный. Изредка резкий треск спички. Папируса горит и гаснет. И долго-долго до России краю сырым коротким столбиком пепел. Вам даже лень не устраивает, и все папирусы лепит вагон.